Сегодня я вам покажу, как довести канал. Я вам покажу, как довести кота или котенка, или кошку до чихания. Барсик, пошли со мной. Так, поехали. Барсик, ты будешь читать моим подписчикам. Вы мне только не чихнуть. Вот, короче, я тут. Вон, наверное, плохо видно. Для этого эксперимента нам понадобится пластилин. Ну и больше ничего. И Барсик нам понадобится. Собственные персоны и Барсичек. Короче, нам нужно вот этот вот хреновый пластилин. Барсик сбежал. Вот этот наконечник надо сделать потоньше, вот таким, на камеру это кажется очень большим. Ну вот так вот. Я за Барсиком. Так, я снова с вами. Вот Барсик или Лок. Вот это самое основное. Короче, вот его мордочка. Как поставить, чтобы было видно. Короче, вот так вот. О, вот, видите. Гарри Вуд. Это... Барсик в эту сторону. Короче, я не могу поставить нормально камеру. Да, кстати, я купил ее. Слушай, я ни хрена не купил. Снимаю на тот же телефон. Короче, вот Барсик. Вот и Барсик. Вот пластилин. Вот Барсик, короче, суем его в ноздрю. Подождите. Вы услышите, какой будет чих. Хотя вот, что я мучаюсь. Вот Барсик. Держим его. Подождите меня. Вот Барс. Барсик. Вот видите. Повторим. Нет, это слабо. Во! Видите? Вот. Все, ты свободен. Вот что осталось от пластилина. Вроде бы он уцелел. Ладно, если думаешь, что это видео было хоть немножко веселым, поставьте лайк. Подпишитесь на канал Топ-Топ вперед. Не пропускайте новых видеороликов. Всем пока.